Ці програми традиційно говоримо про жінок про яких неможливо мовчати вітаю це програма Успіх на шпильках». Наша сьогоднішня героїня Наталія Нетовкіна, власниця відомого ювелірного бренду Заріна. Наталія Нетовкіна, засновниця та власниця ювелірного бренду Заріна. У 1999 році заснувала нині відомий бренд у місті Черкаси, а 2004 рік ознаменувався відкриттям ювелірного дому у Києві. Наразі Заріна налічує 61 магазин прикрас, із яких три за кордоном. Найбільша гордість пані Наталії її діти. Вона мама трьох донечок. Наталья Володимировна, добрый день. Добрый день. Мы рады приветствовать вас в гостях в нашей программе. Ну, мне первое, когда я зашла сюда, ваш Дим Прекрас, мне э, стало на думку вот такое питание. как вы себя тут чувствуете, как власница? вот вы сюда приходите что дня, не каждый и ваши ощущения, вот как вы сюда заходите, понимаете, что вы сами створили такую империю красы, ваши ощущения? Знаете, ощущения самые прекрасные. И ощущения, в первую очередь, прекрасные не того, что здесь так много драгоценностей, так много шедевров. Здесь работает очень прекрасный коллектив. Здесь есть атмосфера любви, дружбы. Здесь очень хорошие люди, которые действительно от всей души встречают каждого покупателя, каждого человека, который заходит в магазин. И свое настроение, свою любовь и свою любовь к прекрасному, к таким изумительным драгоценностям они могут передать своим клиентам. Поэтому, конечно, мне здесь очень хорошо, очень комфортно. И когда я вижу изделия, тем более они находятся в такой действительно замечательной атмосфере, у меня душа поет, ликует, потому что это действительно красота, это общение с прекрасными людьми, это соприкосновение с шедеврами. А чему, власне, прекрасы звідки идея че вы залит ну уже прошло больше десяти років если я не ошибаюсь, так звідки идея и чому самой прекрасы? ну знаете у каждой девочки наверное есть мечта да она хочет быть принцессой она мечтает о волшебном ларце. для меня золото в жизни было действительно той сказкой и я настолько целеустремленный человек, который, наверное, сказал, что захотел, чтобы сказка стала его жизнью. Я помню те украшения, которые были у бабушки, у мамы. Я помню этот маленький мамин ларец. Я помню даже вот заметку о ювелирных украшениях учебники товароведения в институте. Помню, что там было написано, буквально каждую строчку. И действительно, в моей жизни каждое соприкосновение с ювелирными украшениями, с драгоценностями, даже просто золотом, оставило свой отпечаток, свой след. Наверное, это мечта, которая должна была осуществиться. Колекцію грейць від ювелірного дому Заріна можна назвати символом сучасного класичного стилю. Тут поєднані легкі лінії, ефектний дизайн та ювелірна майстерність. Нові технології огранки каменю створюють несподівані ефекти: незвичайний насичений колір, легкі бархисті тони та безкрайню глибину, яка просто зачаровує. Поєднання кварцу з перламутром, гематитом чи коралом створює камінь відтінків, яких не існує в природі. А поєднання топазу, аметисту і рожевого кварцу з перламутром надає камінню прекрасний пастир. Тельний відтінок прикраси із колекції грейс личитимуть красивим стриманим витонченим леді, які знають ціну індивідуальності. Вони доповнять як діловий костюм, так і коктейлі та вечірні сукні. А ви пам'ятаєте свої перші кроки? От хочеться, щоб ви згадали, от перші кроки з чим ви стикнулися, з якими проблемами, і е, е, який характер повинна мати жінка, щоб от досягнути от таких висот. Вы знаете, я одна из первых в Украине получила лицензию на, как частный предприниматель на торговлю ювелирными украшениями. За этой лицензией я ездила в Киев, тогда я жила в городе Черкасы в неделю mm -hmm. два раза. Так сложилось, что было получить ее практически нереально, надо было написать инструкцию, нигде не было никаких материалов, никакой законодательной базы, чтобы это узнать. Можно сказать, что этот первый документ в своей жизни я полностью сочинила сама. И действительно, только настойчивость и уверенность мне помогли получить это, эту лицензию скажу даже более того, что когда я 9 месяцев уже отъездила в Киев, у меня исчезла всякая надежда. И я решила, что, наверное, я не судьба. Mm -hmm. Ну, мне позвонили буквально вот через недели, две-три, сказали, приезжайте, получайте вашу лицензию. И это был первый случай в жизни из многих, когда уже вступает отчаяние, и, наверное, судьба приходит на помощь. Ще однією родзинкою нової колекції ювелірного дому Заріна є колекція під назвою фрески. Тут немає чітких контурів. Ці прикраси називають вічними. Вони не виходять з модних тенденцій, а тільки набирають популярності. Фрески це кольорова абстракція, несподіване поєднання, яке ховає на перший погляд знайомі, але при тому не асоціації. А неповторний стиль майстрів ювелірного дому Заріна надає кожній прикрасі ексклюзивності та неповторності. Наталія Володимирівна, я в одному з ваших інтерв'ю читала, що ви починали тобто, ваш перший капітал це були кредити, банки вам допомагали. А от як в теперішній час? Що ви порадите тим людям, які захочуть розпочати свій бізнес? ну, Чи то ювелірний, чи то будь-який? От чи безпечно зараз у нас працювати з банками, на вашу думку, і взагалі де шукати якусь там? Допомогу, опору и с чего починать? Вы знаете, с чего починать. Я считаю, что в первую очередь надо получить хороший опыт работы в солидной компании. А потом уже думать о кредите. Конечно, в такой сейчас жесткий, нестабильный момент нашей страны, в нашей стране, все момент кризиса, который, я уверена, еще не закончился, я бы не рекомендовала начинать собственное дело. Это очень много рисков, это переживание, если брать кредит, это обязательно надо залог Это квартира, машина, это в каком-то смысле была получше семьи Поэтому я думаю, что сейчас рисковать не стоит Кто был с вами поруч, и, властно, кто и теперь с вами поруч, те люди, которые, ну, поддерживают вас все-таки больше за все морально Беспорочно, это ваша семья, так? Беспорочно, знаете, у меня изумительная мама только благодаря маме я достигла всего в своей жизни. У меня прекрасные дочери. Они все три, можно сказать, мои подружки. Я в первую очередь всегда с ними всем поделюсь и радостями, и проектами на будущее, и также своими всеми сложными ситуациями. У меня очень хорошая жена брата. То есть, конечно, мои близкие в первую очередь являются теми людьми, которые меня всегда поддерживали по жизни. У меня очень много друзей, скажем, подруг близких, реально две. К сожалению, одна сейчас уехала в Косово, а вторая так и осталась в Черкасах. Мы имеем редкое счастье быть вместе и общаться. Ну, много друзей, учителей очень хорошие сотрудники. Я вообще счастлива, что меня по жизни окружают прекрасные люди. То, -то вы так обережно ставитесь до людей, или вам просто Бог посылает таких хороших людей? Наверное, я уверена, что действительно мне Бог посылает очень хороших, замечательных людей, прекрасных людей, вы знаете, очень бывает это просто рука судьбы. Какие люди ко мне попадают, и вы знаете, иногда бывают просто уникальные случаи. Я надеюсь подписать эксклюзивный договор с Фаберже. Угу. Так с директором офиса Фаберже в Женеве я познакомилась в храме. А недавно я пригласила на работу девушку директора магазина в Женеве, uh -huh. который будет открываться под брендом Zarina, возможно. Вот, и она рассказала, что у нее работает прекрасная сестра в дютифри. Когда я зашла в Женеву, в аэропорт, буквально на следующий день, вы знаете, эта женщина был первый человек, к которому подошла. И мне было так удивительно, после того, как она мне пару раз предложила продукцию, она мне спросила, скажите, а вы занимаетесь ювелирным делом? Говорю, она да. Звонит? да. Нет, нет, она говорит, вы знаете, а к вам директор устроилась женщина на работу, это моя сестра вчера. Мать, mm -hmm. вот всегда почувствовать своего человека и подойти именно к нему. Наверное, это у меня просто такой есть дар Божий. Вот а мне интересно, про что вы еще мечтаете? А, на самом деле очень много у меня желаний, очень много у меня мечтаний всевозможные. Конечно, в первую очередь я мечтаю о том, чтобы мои дети были счастливы, успешно сделали карьеру и чтобы они действительно продолжили мое дело. Вот. Сейчас старшая дочь и в Швейцарии делает определенные успехи, поэтому я мечтаю, чтобы действительно у меня мое дело Расширялась, росло, была также красиво. Вот, я мечтаю о том, чтобы коллекция, которую мы сейчас разрабатываем с Эндрю Мэром нашим женевским дизайнером, одним из лучших дизайнеров в мире, чтобы она действительно потрясла мир. Я мечтаю о покорении новых вершин, о покорении новых стран, новых континентов. Ну, я мечтаю, чтобы, наверное, все люди, которые находятся со мной рядом, были всегда счастливы. Вы кажете, что ваша старшая донька в Швейцарии, а что, удалось вам открыть там магазин? Вы знаете, да, мы открыли магазин первой Зарена в декабре прошлого года. Сейчас мы будем открывать магазин в Женеве на набережной, буквально рядом, возле фонтана, в самой шикарной гостинице Кемпински, в самом лучшем месте этой гостиницы. Но это будет не Зарина. Это будет новый бренд. Ну, ваш бренд? Наш бренд. <свят> Вы назовете его в честь ученики и вашей доньки? <свят> Знаете, у меня три дочери. Я назову его в честь всех троих. И То себя что лично. Будет один бренд. Да, будет еще То один что бренд. Ну, будет, будет Зарина. Скорее всего, что марку Зарина в Европе мы развивать не будем. Мы будем развивать Новый брат, mm -hmm. а возможно новый брат мы потом ведем в Украину, как лакшери мет. Яка весна чи літо без квітів, так і в ювелірному домі Заріна представлена весняно-літня колекція флер прикраси зроблені у формі квітів, різних розмірів, кольорів та камінців. В основу палітри входять чотири кольори: сині та рожеві сапфіри, коньячні та чорні діаманти. Ці прикраси поєднують у собі традиції ювелірної майстерності та тенденції 21 го століття. Унікальна методика відбору дорогоцінного каміння, ювелірна техніка та оригінальний дизайн колекції флер підкреслять образ яскравої незалежної харизматичної. и і разом з тим романтичної жінки. Тож нехай коштовності тільки доповнюють неповторний стиль. Я знаю, що э, саме Зарина называется ваш бренд тому, що одна из ваших доньок э, так, называется. Ну, зветься. Да. А коли вже она стане обличчям вашої торгової марки? Она Чего? еще маленькая, пока я думаю, что, возможно, лицом бренда Зарина станет старшая дочь. Она зрелая, ну, она взрослая уже, а Заренушка, она еще ребенок, 13 лет, я, думаю, это еще рано становиться, или года через 3-4-5, возможно. Пані Наталю, а як вы собі підбираєте прикраси? Чи ви носите ті прикраси власного виробництва? Чи все-таки десь там Питкуповывают что-то Только собственного. Вы знаете, я бы даже с огромным удовольствием носила бы значительно больше тех украшений, которые находятся даже здесь в бутике. Но у меня так достаточно много изделий, и украшений, которые я себе подарила раньше, позволила. Вот. И необходимости, скажем, носить все нет. Но у меня есть добрая традиция себе в год обязательно комплекта 3, 4, 5 позволяю новых приобрести. А как наши украинки, они уже привыкли до такой культуры носения прикрас? И чи є в них, власне, достаток, чтобы, чтобы они смогли купувати прикрасы торговой марки «Зарина»? А вы знаете, в «Зарине» настолько широк ассортимент, насчет того, все ли уже ну, прозвучались насыты, к сожалению, не все. Еще можно иногда заметить сильно одетую девушку, но, к сожалению, украшением она подходит еще не достаточно внимательно. Вот. И это очень печально, потому что действительно под каждый наряд надо соответствующим образом подбирать украшения, подбирать, подчеркивать свой стиль, совершенствовать свой имидж. И когда этот маленький штрих до конца не пойман, иногда печально. Но очень приятно видеть очень многих девушек, женщин нашей страны в украшениях Зарены Очень много. И многие подходят, которые меня знают, показывают свои украшения, я искренне радуюсь. Ваше ощущение, тогда, когда вы видите на ком-то свою продукцию? Ну, конечно, это радость, это удовлетворение, это ты понимаешь, что ты что-то привнес красивое в облик этого человека. И душа поет. Наталья Володимировна, я так понимаю, что шпильки доводится вам носить очень часто. А, ну, они приходится, я просто их люблю очень сильно носить, потому что, конечно, женщина, которая одевает обувь на шпильках, она более элегантна. И, скажем, это нет женщины, я не встречала, которая бы не любила обувь красивую здесь у нас, на нашей родине. Я не говорю, допустим, за границей, там, по-моему, всем все равно, что они носят, но шпильки я обожаю. А кто для вас из таких, может, известных женщин был таким эталоном женственности, эталоном красоты? У вас есть какие-то такие имена, женщины, на которых вы там смотрели и видели? Ну, вы знаете, для меня больше эталон не красоты, а для меня вообще эталон может быть жизни. Конечно, Шанель, она была потрясающей женщиной. Это девочка, которая родилась в маленькой французской деревушке, да, и достигла Олимпа, которая стала действительно uh, законодательницей моды, революционеркой моди. Uh, еще я восхищаюсь Голдой Мейер она наша землячка, да, это потрясающая женщина, да, пускай она некрасивая, но то, что она сотворила, можно сказать, создала новое государство, естественно, она достойна всевозможных восхищения, и очень приятно, да, что она с нашей Родины. Восхищаюсь Маргарет Тэтчер, как умная, сильная, Ангела Меркель, да. потому что действительно это умные, замечательные, сильные считаю, прекрасная женщина. Как вы доглядаете за собой? Я, я стараюсь, скажем так, потому что, конечно, в первую очередь это уважение к себе, и каждая женщина должна обязательно смотреть за собой, да, и уделять себе внимание. Поэтому, конечно, это и утренняя зарядка, и пробежка, и это и посещение косметолога, других специалистов стараемся, чтобы всегда быть образцом даже для своего коллектива, тем более обязана, если я представляю такой бренд и даже пример и для дочерей в первую очередь. Я вам дякую, я вам дякую за наше интервью и желаю вам успехов во всему и ждем новых ваших э, открытий, новых прекрас и, в всего вам наилучшего. Спасибо, дякую. взаимно. На сегодня это все, будьте с нами традиционно что субботы о 20 на украинском бизнес-канале. До встречи!